О преславная Мати Христа Бога нашего, благих подателя, милостью Своею всю вселенную сохрани, даруй нам, рабом Твоим, премудрость и разум, светом Сына Твоего, души наши просвети, едино всепетая, от Херувим и Серафим славе моя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Избранный от всех родов Божией Матери, небеси и земли Царицы, врачевство духовное всему миру подающей, благодарственное пение приносим, о даровании божественного сокровища, чудотворные иконы ея, прибавление ума нареченные, ею же ограждаемы, радуемся светло и с любовью взываем. Радуйся, всемилостивая владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Ангел-предстатель послан бысь во град Назарет, к чести Траковицы Марии Рещи. Радуйся, егда Бог, Слово воплощавшийся во утробе Ея, Архангела Благовестия, слышавший Пречистая Дева, во смирении сердца отвеща, се раба Господня, буди мне по глаголу Твоему, мы же грешним благоговение, чтущим Матерь Христа Бога нашего, яко ангелам научихумся, тако со умилением вопием благодатней. Радуйся, благословенная в женах, радуйся у Господа, обретшая благодать, радуйся силою Всевышнего осененная, радуйся Духом Святым освященная, радуйся, верная рабо Господня, радуйся, Богоизбранная утроковице, радуйся, Спасителя мира росшая, радуйся, Мати Света, всех просвещающая, радуйся, премудрых, превосходящая разум, радуйся, верных, озаряющие смыслы, радуйся, небеси и земли Царицы, радуйся, яко Тя ублажают всероди, радуйся, всемилостивая Владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая Владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Видящие все непорочные, желания людей новопросвещенных, благослови евангельских тайн благовестника апостола Луку, написать и причисто галика Твоего изображения, и на него зрящие глагола Лаиси со властью, сим образом благодать моя и сила да будет, тем же благоговение поклоняющийся пред святыми иконами Твоими, ими же весь мир христианский украсила Иси, благодарственного пиема Тебе Богу, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Разум небесный, открывающий Пречистая Дева, благоизволила Иси познать и всем верным, яко есть воля Божия благая, угодная и совершенная, и всяк ум превосходящая, призри на нас, всепетая Богородице, озари светом истины, утеши нас, яко Мати, настави нас на путь правды, да возопием моляще Тебе тако. Радуйся Божию силу и Божию премудрость Христа продившая, радуйся Бога с человеком соединившая, радуйся светом разума души наша просвещающая, радуйся неизреченные славы Божие вместилище, радуйся почитание святых икон освящение, радуйся духовных сокровищ подательнице, радуйся честным Твоим иконам благодать даровавшая, радуйся, яко на иконы Твоя взирающая, самой Тебе поклоняемся, радуйся во всем мире исцеление от святых икон Твоих подающая, радуйся к небесам умы и сердца наши возводящая, радуйся всю вселенную лучами Твоей благодати озарившая, радуйся Сыном Твоим и Богом вечно царствующая, радуйся всемилостивая Владычице,
премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Силою благодатную оттеняй ми, благочестивей люди во град Назарет придоша, и обретоша там о дом Богородичен, и де же пречистая Дева родися, и благовестие Архангела прият, и принесоша дом той в землю италийскую во град Ларето, верху же дома онога до ныне есть икона Богородична, от древа сотворена, юже ангельские небесные силы невидимо окружают и благолепно чествуют, радостно вопиющим Богу Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Имущий к роду христианскому Матерь немилосердие, все концы земли ко спасению призываешь и пречистая, тем же оба народе разноязычнее, от многих стран приходят в дом Твой, и пред иконою Твоею исповедуют грехи Своя, того ради от востока до запада прославлена бысть икона Твоя, и избавление от болезней, скорбей и напастей, люди приносите благодарение взывающее. Радуйся, доме, Его же создай себе премудрость Божия, радуйся, граде Божий, и же от малого града Назарета произыде, радуйся, дом Божий, явлением своим осветившая, радуйся, святая святых большая, радуйся, с предвечным Богомладенцем в Назарет пришедшая, радуйся таинству спасения рода человеческого послужившая, радуйся лестнице, ею же восходим от земли на небо, радуйся всему миру предивной покрови, радуйся, яко с верою поклоняемся пречистого лика Твоего изображению, радуйся, яко от Него приемлем благодатные дары во спасение душ наших, радуйся дивное знамение иконами Твоими совершающая, радуйся, державная заступница рода христианского, радуйся, всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Бурею скорби велию держим безограф некий, в помрачении разума от земных врачей, никоея же пользы получивый, тогда пречистая Мати Господа, явися болящему, и заповедай икону написати, и же дом ея в ограде Ларету освещает, сия исполнив, изограф исцелися, и от того дне икону новописанную прибавление ума на рече, пая пред нею хвалебную песнь Богу, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слышавши люди земли русские, яко благоизволи Пресвятая Богородица дать им в радость и утешение икону свою, прибавление ума нареченную, многими списками ея украсиши храмы и домы своя, от них же дивные знамения и чудеса обильно содеваются всем притекающим с верою и поющим при благословении таковая, радуйся, образ Твой честный во утешение священие нам даровавшая, радуйся, болезни душевные и телесные, иконою Твоею скоро врачующая, радуйся, землю русскую, покровом милости Твоей осенившая, радуйся, любящие и чтущие Твой образ, от всяких бед избавляющая, радуйся, со иконами Твоими благодатными, невидимо в домы наши входящая, радуйся, благословение и радование тем приносящая, радуйся, оставленных врачами на свои всемощные руцы приемлющая, радуйся, иждившим от недуга ум исцеление подающая, радуйся, безнадежных надежду, радуйся, умов наших просвещение, радуйся, познание истины чистое зерцало, радуйся, как от востока и до запада имя Твое блажается,
радуйся, всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям твоим дарующая. Богатечней звезде подобно явись икона твоя Богоматери, страну бо нашу российскую и грады ее освещает, сущих во тьме невежества, светом боговедения изоряет, разум наш грехми помраченный просвещает, заблуждающихся же на путь делание заповедей Сына Твоего и Бога наставляет, Ему же благодарственнее вопием, Аллилуйя! Видевши божественное сокровище, дивную икону Богоматери, к ней же усердно притекающее, в недузях исцеление, в скорбиях утешение, в бедах избавление приемлем, и радостно поем заступнице нашей, радуйся явлением иконы Твоей, верных осиявшая, радуйся я ко Тобою во тьме, воссия солнце правды, Христос Бог наш». Радуйся, Мати Света Умного, благодатью всю Вселенную озарившего, радуйся зарями благодати нас просвещающая, радуйся светом Твоим мрак неведения нашего разгоняющая, радуйся, Дева, яко Тобою и свет боговедения всем воссия, радуйся, священь угасимая, свет веры воспламеняющая, радуйся, добродетели, путь освещающая, радуйся, святыни источниче, радуйся от беды напасти крепкой нашей хранительнице, радуйся любви божественной светильниче неугасимой, радуйся сиянием чудес твоих, весну спасения нам возвещающая, радуйся всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям твоим дарующая. Радуйся всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям твоим дарующая. Проповедует мир весть милости твоя, Мати Господа нашего, во многих боградях и весях земли русские икона твоя прибавление ума лучами чудес сияет, просвещающий души наши светом Божьей благодати и подвизающий пети прославившему тебя Богу, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Воссиял еси в честней иконе твоей Богородицы свет спасения всем блуждающим во тьме грехов и страстей, и всем молящимся пред нею с верою и благоговением скорая помощь подается, умов наших омрачение светом Твоим от жени всепетая, и даруй истинный свет узрети всем с любовью вопиющим тесице. Радуйся, звездо незаходимое, солнце правды в мир вводящая. Радуйся, Мати, света истинного, души верных просвещающего. Радуйся, благодатного учения наставнице, радуйся, яко светлым покровом ум наш омраченный осеняющий, радуйся, зарение вечернее, мглу наших грехов разгоняющая, радуйся, тьмы и вечных мук нас избавляющая, радуйся, от сетей вражьих освобождающая, радуйся, безумие мира побеждающая, радуйся, души вредных учений низложение, радуйся, души полезных знаний дарование, радуйся иконою Твоею нас утешающая, радуйся светом радости души ободряющая, радуйся всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Хотя и всем человекам спастися, и в разум истины прийти, премилосердый Господь и Создатель наш, образ пречистой Матери Своя прибавление ума даровал есть нам, да все с верою молящиеся пред Ним, крепость слова и разум и мудрость ума приимше, в тишине помыслов,
Царю и Богу нашему поют Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Новые преславные чудеса являешь и Мати Божия, верным людям святою иконою Твоею, силою благодати Христову помраченные умом просвещающие, от безумия отвращающие, расслабленные укрепляющие и всем притекающим к целебному Твоему образу, скорую помощь подаешь, подвязающий пети Тебе таковая, радуйся из глубины неведения излучающая, радуйся многие в разуме просвещающая, радуйся слово премудрости просящим дарующая, радуйся несмысленных разумной содевающая, радуйся греховные помыслы отгоняющая, радуйся сердца ожесточенная, умягчающая, радуйся ум к Богу возвышающая, радуйся немудрые умудряющая, радуйся ко благочестию нашей наставнице, радуйся, одаряющий нас вечной радостью, радуйся к Сыну Твоему и Богу молитвы верных приносящая, радуйся и сама непрестанно у престола Вседержителя о всех молящиеся, радуйся, всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Странно есть видеть икону Твою, Пречистая Богородица Дево, на досце написанную, духов тьмы прогоняющую, силою Твоею божественную, и разум подающую немощи ума одержимым и всем неудоб учащимся, и нас во грехах погибающих молим со слезами, избави от враг видимых и невидимых, от тьмы неразумия, да всегда поем Спасителю и Богу нашему, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вся земля русская преисполнена, яко звездами богосветлыми, чудотворными иконами Твоими, Богородице Дево, в ней же и сия икона Твоя, прибавление ума, благодатью сияет и согревает оледеневшие сердца наши знаменями милости Твоей к нам грешным, всего ради пред ликом Твоим святым, преклонши колено, воспеваем Тебя, всепречистая Мати наша, тако, радуйся, скорби наша, в радость претворяющая, радуйся, от разженных стрел лукавого нас защищающая, радуйся младенцев в воспитании и благодатное хранение, радуйся юности, о хранительнице и наставнице премудрая, радуйся детям неудоб учащимся разум подающая, радуйся вражие сети разрушающая, радуйся верных разум просвещающая, радуйся неверные посрамляющая, радуйся помрачением ума удержимых исцеляющая, радуйся, яко благодати от иконы Твоей демоны прогоняются, радуйся, Мать милосердия и щедрот, радуйся надежде вечного нашего спасения, радуйся, всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Всякое естество ангельское благоговейно Тебе служит, небеси земли царицы, человеческий же род хвалы Тебе приносит, и Твою святую икону почитает, сию Бово отрадую тишине даровала еси нам, научи нас, о всеблагая, достойно славить и Тя, и воспевать и росшемуся от Тебе Спасителю мира. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Ведь и человечести недоумевают познать и тайну служения Твоего роду христианскому Богородице, ниже могут изъяснить и силу чудотворную от икон Твоих происходящую на всякую пользу душевную и телесную человеку,
мы же православные, со слезами радости пред иконою Твоею святою предстоящее, прославляем Тебя благодатное и глаголием. Радуйся, ангелов радование, радуйся, от архангел поклоняемая, радуйся, юже, на воздусе сретают херувими, радуйся, ей же похвальное приносят серафими, радуйся, светлые церкви небесные и земные украшения, радуйся, всех небесных сил высшая, радуйся, от воинств небесных почитаемая, радуйся, всех земнородных славу, радуйся, образом Твоим умы наши, к горнему возводящая, радуйся, путеводительницы наши, к небесному Отечеству, радуйся, сиянием души Твоей, всю землю просвещающая, радуйся, всех нас, при кресте Сына Твоего усыновившая, радуйся, всемилостивая Владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая Владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Спасти хотя мир от безумия и прелести вражия, человеколюбец Господь, чудную икону Твою Богоматери дарова, пред нею же помрачений умом исцеляются, беснующиеся от демонов освобождаются, скорбящие утешение и радость обретают, тем же, прославляющий Бога, подающего нам таковые милости, вопием Ему благодарнее. Аллилуйя! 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 Стена необоримая и покров, буди нам всенепорочная, сопротив ополчений видимых и невидимых враг, ограждающий нас от всяких бед и болезней, сего ради припадающий к иконе Твоей прибавление ума, с верою в помощь благодатную и врачевство всем недугам душевным и телесным, радостного пием Тесице. Радуйся, от путей погибельных нас удаляющая, радуйся на всякую истину верных наставляющая, радуйся духа болезни и ныне отгнание, радуйся духа разума и крепости сижание, радуйся врагов силою Божию посрамляющая, радуйся советы нечестивых разоряющая, радуйся беснующимся здравие подающая, радуйся вся лютые недуги врачующая, радуйся от смерти духовной нас избавляющая, радуйся слезами Твоими грехи наши омывающая, радуйся радостью духовную нас дивно насыщающая, радуйся и в будущем веце вечной радости нас подавляющая, радуйся всемилостивая Владычице, премудрость и разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся всемилостивая Владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Пение благодарственное приносим пред пречистым образом Твоим пренепорочное, за неизреченное Твое милосердие и молимся, о Бога благодатная, огради ум наш и сердце от литворных учений, неверия и суеверия, сохрани страну нашу российскую от всяких нестроений, врагами веры во Отечестве нашему воздвизаемых, и сподоби нас чистым сердцем славить и Создателя нашего поющей песнь. Аллилуйя! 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 Яко светоприемную свящу зрим икону Твою, Богоматери, сиянием чудес землю нашу просвещающую, на путь спасения нас наставляющую, и сердца наши любовью воспламеняющую к Тебе, причисти Матери Господа, мы же, ведущие силу благодати Твоей, песнями радостными прославляем Тесице, радуйся премудрости Соломоновой превышая, радуйся сокровенные тайны Божией верным открывающая, радуйся любомудрые немудрые являющая, радуйся молнии души просвещающая, радуйся суетную мудрость века сего посрамляющая,
радуйся ослепленных ею на путь правый наставляющая, радуйся искренне молящимся ум обновляющая, радуйся в час недоумений мысли благу на сердце полагающая, радуйся премудрости и благости Божие откровение, радуйся горнего мира красото, радуйся явившая нам дивную икону Твою, яко дар небесный, радуйся источниче радости непрестанная, радуйся всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Благодать божественную спроси у Сына Твоего и Бога, о Всеблагая, подай нам руку помощи, да не погибнем без покаяния, покрый нас любовью Твоею, очисти умы наши от греховных помыслов, просвети сердечные очи наши к зрению спасения, и сподоби нас в жизни сей и в Царстве Небеснем воспевать и Творцу, и Создателю нашему. Аллилуйя! Поющие чудеса от иконы Твоей я явленная, Владычице, хвалим, славим и величаем Тя, честнейшую воистину Херувим и славнейшую без сравнений Серафим, призри с небесе Богородице, на предстоящей пред святой иконой Твоею, и благодать Твою не спасли нам, избави от всяких бед и искушений вражьих, всех воспевающих Тя, яко заступницу и хранительницу нашу, радуйся молитвами Твоими весь мир спасающая, радуйся нынешнего скорбного века утешение, радуйся Мати Света светом чистоты Твоей всех просвещающая, радуйся воле Господне тайны нам открывающая, радуйся страну российскую в жребии и достоянии себе избравшая, радуйся явлением чудотворных икон Твоих, землю русскую благословившая, радуйся чудесы от образа Твоего к свету истины нас возводящая, радуйся незримо нас благодатью осеняющая в образе Твоем, радуйся радость благодатную в сердца боголюбивое изливающая, радуйся двери милосердия Божие ходатайством Твоим отверзающая, радуйся, дары Духа Святаго стяжати нам помогающая, радуйся, едино чистая и благословенная в женах, радуйся, всемилостивая Владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая Владычице, премудрости разум верным людям Твоим дарующая. О Всепетая Мати Пресносущного Света и Отче Премудрости, Ты еси свет умраченных, прибавление ума и радость сердец наших, услыши и прими моление нас грешных, умудри нас неразумных и настави на пение и молитву пред иконою Твоею, прибавление ума нареченную, не престай молить о нас, недостойных рабех Твоих, славящих Тебя и поющих Сыну Твоему и Богу. Аллилуйя! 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 О Всепетой Мати Пресносущного Света и Отче Премудрости, Ты еси свет умраченных, прибавление ума и радость сердец наших, услыши и прими моление нас грешных, умудри нас неразумных и настави на пение и молитву пред иконою Твоею, прибавление ума нареченную, не престай молить о нас, недостойных рабех Твоих, славящих Тебя и поющих Сыну Твоему и Богу. Аллилуйя! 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 О Всепетой Мати Пресносущного Света и Отче Премудрости, Ты еси свет умраченных, прибавление ума и радость сердец наших, услыши и прими моление нас грешных,
умудри нас, неразумных, и настави на пение и молитву пред иконою Твоею, прибавление ума нареченную, не престай молить о нас, недостойных рабех Твоих, славящих Тебя и поющих Сыну Твоему и Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Ангел-предстатель послан бысь во град Назарет, к чести Траковицы Марии рещи, радуйся, егда Бог, слово воплощавшийся во утробе Ея, архангела благовестия, слышавши пречистая Дева, во смирении сердца отвеща, се раба Господня, буди мне по глаголу Твоему, мы же грешни, благоговение, чтущи Матерь Христа Бога нашего, яко ангелам научихумся, таку со умилением вопием благодатней. Радуйся, благословенная в женах, радуйся у Господа, обретшая благодать, радуйся силою Всевышнего осененная, радуйся Духом Святым освященная, радуйся, верная рабо Господня, радуйся, Богоизбранная утроковице, радуйся, Спасителя мира росшая, радуйся, Мати Света, всех просвещающая, радуйся, премудрых, превосходящий разум, радуйся, верных, озаряющие смыслы, радуйся, небеси и земли царицы, радуйся, яко тебя ублажают всероди, радуйся, всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям твоим дарующая. Радуйся, всемилостивая владычице, премудрости разум верным людям твоим дарующая. Избранней от всех родов Божией Матери, небеси и земли царицы, врачевство духовное всему миру подающей, благодарственное пение приносим, о даровании божественного сокровища, чудотворные иконы Ея, прибавление ума нареченная, ею же ограждаемый, радуемся светло и с любовью взываем, радуйся всемилостивая владычице, премудрость и разум верным людям твоим дарующая. Радуйся всемилостивая владычице, премудрость и разум верным людям твоим дарующая. Богородице пречистое доме, Его же создай себе премудрость Божия, даров духовных подательнице, от мира к примирным ум наш возводящая, и всех к познанию разума приводящая, прими молебное пение от нас, недостойных раб Твоих, с верою и умилением поклоняющихся пред пречистым образом Твоим, умоли Сына Твоего и Бога нашего, да дарует властям нашим мудрость и силу, судьям правду и нелицеприятие, пастырям мудрость духовную, ревность и бдение в душах наших, наставникам смиренно-мудрие, чадам послушание, всем женам дух разума и благочестия, дух смирения и кротости, дух чистоты и правды, и ныне всепетая, вселюбимая наша Мати, подай нам ум прибавление, умири и соедини во вражде и разделении сущие, и положи им соуз любви неразрешимый, всех заблудших, от неразумия к свету истины Христовой обрати, страху Божию, воздержанию и трудолюбию настави, слово премудрости и душеполезное знание просящим даруй, усини нас вечной радостью, херувимов светлейший и серафимов честнейший сущая, мы же славные дела и многоразумную премудрость Божию в мире и жизни нашей видящие, устранимся земные суеты и излишних житейских попечений, и ум, сердце наше на небеса возведем, якуда Твоим заступлением и помощью славу, хвалу, благодарение и поклонение за вся в Троице славимому Богу и всех Создателю высылаем, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Премудрости наставнице и смысла подательнице, немудрых вразумительнице и нищих заступительнице, Мати Христа Бога нашего,
утверди в разуме сердце мое, владычице, и разума прибави, ко Христу молящу усердно, ты дашь мне слово, росшее очи слово, имаше бо дерзновение просите Сына Твоего нас. Аминь. Величаем Тебя, Пресвятая Дево, Бога избранная от Роковицы, и чтим образ Твой святый, им же точишь исцеления всем с верою притекающим.